И у вас в Туле взагалі был за весь час э, найважчий день. Они все были не но была какая-то такая точка. Как раз смена такая была тогда, <coughs> одна из самых жестоких. Предыдущая смена передавала опыт новой смене. И, ну, они там показывали, короче, как нас можно бить, что с нами можно делать, короче, ну, вот в таком плане. И как раз на, этот, на эту передачу смен совпала э, подстрижка наша. Там в чем заключалась подстрижка, это выводят пять человек с камеры, голый торс, пока одного стригут, пятерых, короче, бьют. И мне, меня, короче, не подстригали общими, типа, ну, общей машинкой. Это зарослым. И когда уже э, водили, выводили пятерку, в которую я попадал, меня, э, ну, мы выбегаем, я говорю, ну, мне там дали указание, что, типа, когда будешь выбегать, если новая смена, будешь предупреждать, что, типа, ну, меня не подстригают. Я выбегаю, говорю, меня не подстригают туда-сюда, там, он там, чего там, ну, такое указание, короче. И меня назад в камеру закидывают. И проходит буквально там минута, там секунд, несколько, блин. Открывается опять камера, и он такой на меня говорит, подожди, ну, подстригать тебе нельзя. Ну, говорит, то тебе можно. Я говорю, ну, блин, ну да, наверное. И он меня выводит, короче, и сначала там дубинками, потом трубами этими, руками, ногами, блин. Потом завалили на землю. Там один там сел на меня, короче, сверху такая какая-то дубинка у них. Кстати, вот это тоже дубинка. Вот эта дубинка появилась после вот этой тетеньки, которая приходила. Там она ну, такая, типа как похожа на баклажан, но она такая толстая и вот, ну, такое впечатление, вроде там свинец залитый в середине. Потому что ну бил типа не сильно, но такое впечатление, что вроде тебе типа, гирей, блин, по горбу бил. И он вот это садился на меня, короче, и вот в одну точку, например, там плечо, например, там. Бам-бам-бам-бам-бам, плечо это там, ну, не знаю сколько там раз. Потом там в другое плечо. Просто по точке. Да. Вся. И вот так вот по каждой туре. А я ж, ну, я ж не вижу, что там ну, происходит. И как раз, получается, я лежал, и передо мной двое пацанов с нашей камеры. И они их начинают заставлять, короче, целоваться. Ц... давайте, целуйтесь, пить, целуйтесь. И они стоят, они смотрят на меня. Ну, короче, получается, один спиной ко мне, а второй лицом ко мне. И он смотрит на меня, и, ну, ну, наверное, думали, пацаны, что, ну, как бы что их потом осудят за это, что типа они поцеловались там или что-нибудь там буду говорить. И они до последнего, короче, держались, держались, короче. Я уже там глазами машу, типа, так, ну, типа, поцелуйте, хер с ним, блин, ну, закончится все это. И они, короче, стали так, ну, в щечку поцеловались. Те, не, нифига, в губы, блин. Они потом уже там, ну, тоже через какое-то количество ударов, короче, целуются в губы. И уже этот Тиченко говорит, да не, нифига, так неинтересно, давайте с языком. И, блин, я, ну, вообще, жизнь. Ну, короче, они сходили с розумом просто, как могли. Это для них такая забава. Да, они ну, ну реально они прикол тянули со всего абсолютно. Если начинал человек там уже просто от боли корчиться и вещать, там, то они там, сказать заткнись, блин, что ты, блин, вещишь, как проститутка. Блин. Ну, то есть они вот постоянно называли нас там, проститутка, там, пидас. Э... И, и там, и, ну, короче, вот, типа, ну, больше акцент, типа, как на женский пол. Типа вот в таком плане, блин. Бендеровцы там, короче, Хах, ну, это постоянно. И тогда мне вот этой палкой, вот этой дубиной этой, наклепали, блин, до такой степени. Я зашел в камеру, короче, ну, нам, нас заставляли, если, ну, покачали по, по, по полу, то нас заставляли, чтобы мы почистились, там, ну, чтобы привели форму в порядок. И когда заходишь, то ну, можно было раздеться, вычистить форму, ну и опять в позу встать. Я когда разделся, я смотрю, блин, и в зеркало, я охренел, блин. Блин, что шварц? Вот такие плечи, Запухался. тут вот такие шеи, блин. Вот тут все, блин, понадувалось у меня, блин. У меня, короче, синяк был, начиная, получается, начиная, блин, отсюда, вот от колен, и заканчивая вот тут шеей. То есть это полностью сплошное черное пятно было.